Это «Белый ветер цифровой» на Арбате. Сегодня у нас праздник. Нам исполняется 20 лет. Как известно, самые главные люди в нашей компании — это не продавцы, не директора и даже не уборщики, а наши любимые клиенты. И сегодня именно они будут поздравлять нашу компанию с юбилеем. Белый ветер с днем рождения. Белый ветер с днем рождения. I love the little Белый ветер с днем рождения. От неуклюже пешеходы по лугам We love белый ветер. рекой, и неясно проходит. Белый ветер с днем рождения. Я веселый такой, ах, я играю на гармошке. белый ветер, цифровой есть магазин. Белый ветер, с днем рождения 20 лет. Белый ветер, с днем рождения 20 лет. Белый ветер с днем рождения! С днем рождения поздравит и, наверно, оставит мне в подарок 500 эскимо. Ах, я играю на гармошке у прохожих на виду. К сожалению, день рождения только раз в году. Поехали. Белый ветер, с днем рождения. Я хочу сыну подарить iMac. Во, спасибо. И еще, может быть, чего еще я не знаю. Айфон. iPhone. Вот.